Слава Україні, слава силам оборони і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмал. На зв'язку зі мною Роман Світан, це військовий експерт, льотчик-інструктор і полковник запасу, з яким ми поговоримо про ситуацію на фронтах. Пан Романе, вітання вам і слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я! Давайте почнемо нашу розмову із того, що центр національного спротиву повідомив, що росіяни заборонили в'їзд місцевим жителям на. До 15 кілометрової зони берега Дніпра на тимчасово окупованих територіях Херсонщини з 1 серпня має вступити в силу ця заборона спочатку для однієї частинки території, потім і загалом заборонять доступ до прибережної зони. На вашу думку, для чого їм ця заборона, і чи вони до чогось готуються таким чином? 15 километров это дальность работы армейской артиллерии. То есть, в принципе, они уже давно должны были запретить перемещаться в этой зоне с точки зрения безопасности. Они, кстати, как раз оккупационные власти отвечают за безопасность мирного населения на оккупированной территории. Потому здесь ничего нет необычного, когда запрещают. Вопрос, почему раньше не запретили, а запрещают сейчас. Значит, готовятся к некоторым боевым усилениям боевых действий. Это может быть связано, кстати, и с нашими наступательными действиями на этом на этом направлении. Они могут готовиться, понимая, что э, могут по некоторым, допустим, площадкам на левом берегу усилиться э, боевое воздействие. Потому уже и гражданских, в том числе, пытаются с одной стороны обезопасить, а с другой стороны не дать возможности как-то корректировать огонь наших средств поражения. Дело в том, что часть гражданских – это наши, наши партизаны, даже так можно говорить, которые работают и в этом, в том числе в этой, в, в, это, в этой парафии, корректируя огонь наших средств. Якщо говорити за те, якою ситуація зараз в російському війську, аналітки СВ написали, що вони припускають, що російське командування залучило до бойових дій недостатньо оснащені і недоукомплектовані підрозділи з оперативного резерву для їхніх наступів і штурмових атак на сході нашої країни, якою зараз є ситуація з підготовкою та забезпеченням. Ну і в принципі, зрештою, з мобілізацією також росіян. Наскільки критичною, якщо так є ця нестача, якщо їм доводиться кидати на штурми неукомплектовані підрозділи і окремих бійців, Війна йде 11-й одинадцятий, третій рік масштабна, і звісно, ні у одної сторони не може бути повної підготовки, ісходять з більшого кількості втрат, інтенсивності бойових дій тому. естественно, так как россияне пытаются сейчас наступать, у них потери раза в три больше. Это минимум атак по, отношению, по соотношению, допустим, о котором говорят наш генштаб, до 6 раз, 6-7, 1 к 6, 1 к 7. Потому, естественно, исходя из этого, из-за больших потерь личного состава, в бой бросаются любой личный состав, который под рукой находится. Подготовленный, неподготовленный, это уже роли не играет. Сейчас есть некоторый баланс между количеством рекрутов, которые ставятся в строй в сутки, и количеством пакетов, которые увозятся с поля боя. Примерно около тысячи россиян вот так заменяют друг друга. Но дело в том, что у россиян где-то около тысячи, больше 1100 городов. 1100 городов, а это значит хотя бы по одному террористу в сутки ставит в строй, то у них в принципе проблем больших нет. Естественно, больше тысячи россиян получают в качестве рекрутов. Вот по проблема уже дальше их подготовить и укомплектовать. вот эта проблема, с этой проблемой россияне на данный момент не справляются. Почему они, для них очень важно остановить боевые действия, как раз подготовить войска, переформатировать их, доукомплектовать. А для того, чтобы доукомплектовать, надо провести, произвести достаточное количество вооружений, складировать, подвести. То есть это целый процесс, который лучше делать, конечно, без, боевых, без боевого соприкосновения. Почему то мы слышим постоянно с каждого утюга требования, просьбы, какие угодно, российских говорящих голов о прекращение боевых действий, а замораживание конфликта. Якщо поговоримо про те, якою ж у нас тоді є ситуація, то наш президент в інтерв'ю, відповідаючи перед різними журналістами, заявив про те, що мобілізаційна кампанія в Україні іде за планом, але тренувальних баз для цього недостатньо. Як можна вирішити це питання? Бо навіть відрядження за кордон, де проходять БЗВП, ну в тій самій Британії, до прикладу, це як показує практика, суттєво допомагає, але знову ж таки не вирішує цієї ситуації повністю. А тут это комплексная проблема, которую не решают те механизмы, которые запущены с, с помощью мобилизационных законов. Наоборот, они еще больше их усугубляют. Почему? Потому что в строй не становятся профпригодные и мотивированные бойцы. Если из-под палки с помощью штрафов загоняют, или там, допустим, мы видим, как от ЦК работают людей, которые не мотивированные выполнять подготовку. Во-первых, их нельзя научить, потому что это генетически не подготовленные к выполнению этих задач люди. Во-вторых, без мотивации, без серьезной профподготовки, -проф а естественно профпригодности из них не получишь профессиональную армию. Поэтому нет смысла это делать, так как расходуется большое количество средств, полигонов не хватает, приходится большое количество людей пытаться обучить, и это называется не невпихуемое». не впихуемое. Невозможно из человека, который генетически не приспособлен для выполнения боевых задач, сделать воина. Просто невозможно. А перебирать, допустим, там из сотни, выбирая одного, а именно один процент из населения, один процент от населения может как раз по своим определенным психофизиологическим и генетическим показателям быть воином. Так вот, если собирать всех пропускать через сито, не хватит ни полигонов, ни денег, ни инструкторов. И наши партнеры нам просто в этом не помогут, потому что идет расход сил, средств, а на выходе не получаем достаточный результат. Оптимальный вариант это делать по-другому, подходить с другой стороны мотивировать людей. Мотивация может на данный момент быть только финансовой, так как доверия исполнительной власти сейчас уже нет, оно его э, спустило в унитаз. Значит, только финансовая мотивация. Это, первый, э, это первый, первый механизм. Второй механизм — прямой рекрутинг бригады. В каждой бригаде есть, э, должен быть, по крайней мере, полигон на ППД, на пункте, в пункте постоянной дислокации свой полигон но только на этом полигоне обучаются те люди, которые будут служить в бригаде. Это значит, надо прямой рекрутинг в бригады. Это значит, надо создать вот такой поток мотивированных финансово, а дальше система профпригодности, то есть те, те механизмы профотбора, которые должны работать как сито при входе в бригаду. Они дадут возможность отбирать людей, которые действительно можно научить, Которые хотят научиться воевать И которые, на которых не жалко Потратить время и средства И которые будут выполнять потом боевые задачи Пока это, это Этой тенденции масштабно не видно Ее надо масштабировать Есть некоторые моменты Мы это видим э, В прямой рекрутинг в нескольких бригадах В 92 й там по тройку Мы это слышим постоянно В десятках бригадах есть прямой рекрутинг Там занимаются именно э, в э, мотивацией, профпригодностью, подготовкой личного состава. И именно в этих бригадах, в которых есть прямой рекрутинг, у них нет проблем с личным составом. И с их подготовкой, в том числе они без толку не готовят 99 человек, чтобы отобрать одного. Они сразу готовят этого одного. Э, плюс э, сейчас открытые прямой рекрутинг в службу в, безопасности в спецподразделения, в главное управление разведки в силы спецопераций тоже у них открылись в рекрутинговые центры, прямой рекрутинг непосредственно в эти спецслужбы или в силы обороны. Вот, так, вот такой механизм даст результат. А вот все, что до этого придумано политиками, которые абсолютно не разбираются в построении профессиональной армии, оно результата не даст. Больше, я больше скажу, оно остановит само движение. Остановит, мы это сейчас видим как раз недостаток тех же э, полигонов и говорит о том, что готовим много людей, которые воевать толком не будут, потому что просто не могут, не хотят и не могут заставить невозможно. Это нереально из области э, фантастики. А то, что все идет по плану, ну непонятно по какому плану. Тут же надо понимать, а какой план вообще расписан, разрисован, потому что если там план есть поставить в строй два человека, так оно может и идет по плану. А то, что нам надо, допустим, две сотни тысяч – Постають строй. Вот это я вже сумнівався по поводу плату стосовно, до речі, от кількості людей, ну і відповідно кількості озброєння. Е, що робити з нестачою цього озброєння? Бо знову ж таки, за словами того самого президента, 14 бригад стоять неукомплектовані і виробляти більше зброї ми не можемо через з різних причин, е, в тому числі і через російські обстріли. А постачати більше не можуть наші союзники по причині того, що в них просто в достатній кількості цього немає. Принаймні стільки, скільки нам треба. Тоді виникає от питання. Аналітики ІСВ вчора, позавчора писали про те, що в 2025 році Україна може піти в контрнаступ за умови, що отримуватиме зброю від союзників і партнерів наших. Йдеться про додаткові якісь поставки, чи йдеться про ті сили і засоби, якими Україна розпоряджається зараз? Ну, э, дело в том, что контрнаступательные действия, их можно проводить в любое время, в зависимости от масштабности этих действий и вот поставленной задачи. Но можно контрнаступать на участке фронта в 2 километра, в 22 и в 222. С а задачей углубиться на 10 километров территории, и 100 километров территории, и задача освободить Крым. То здесь зависит от задач. То есть контрнаступление, это довольно-таки широкое понятие, потому здесь лучше, конечно, уточнить. У нас, возможно, даже некоторые контрнаступательные действия неглубокого уровня, то есть где-то на несколько десятков километров. И это и осенью, если зайдут достаточное количество авиации. То есть надо хотя бы бригаду самолетов типа F-16, а еще лучше, если добавить «Миражи» и «Грипенов», вот тогда можно говорить о том, что мы сможем выполнить даже этой осенью некоторые контрнаступательные действия. Допустим, сфорсирование в Днепра – это оптимальный вариант с выходом там на Скадов, с движением в сторону Крыма. Это уже может это осенью быть, опять же, в зависимости от поставок наземных вы прав, вы правы, говорите, от поставок войска, наземные войска сил средств. Мы полностью зависим от наших партнеров, так как пока до сих пор Министерство обороны, управляемое гражданскими лицами, политиками, а не военными, не развернула достаточное количество производства уже на одиннадцатый год войны, не, не развернула достаточное количество производства необходимых видов вооружения. Здесь надо менять не девочек, не кровати, надо менять управление мамок. Вот тогда, может быть, и в, в нашем Министерстве обороны сподобятся производить достаточном количестве вооружения. Но пока мы зависим от наших партнеров, то есть определенные графики поставок, которые могут срываться, они могут корректироваться, коррелироваться, коррелироваться, и в зависимости от вот этой корреляции можно говорить о каких-то сроках. Потому что на 2025 год, я думаю, все, что нам обещали, мы, скорее всего, получим. И потому некоторые издания, как раз понимая ограниченность, то есть максимальная граничные цифры говорят о 2025 году. Я еще раз повторяюсь, если все будет согласно тех планов, которые разработаны, то количество боеприпасов, которые обещаны, и техники уже в этом году, те же 60 миллиардов, которые нам обещали американцы поставить в вооружение, ну, по крайней мере, часть из них европейские поставки, то мы, в принципе, можем рассчитывать на некоторые контрнаступательные действия и этой осенью, то есть осенью 2024 года. Угу. Ну, до речі, стосовно того, що російські обстріли вони ж не припиняються, тобто, навіть за умови, що контрнаступ України відбуватиметься, російські повітряні загрози все одно летітимуть по території нашої країни. За словами Зеленського, Україні потрібно 25 комплексів з РК Петріо для того, щоб повністю закрити нам країну. Чи, по-перше, ми знаємо, що в світі поки що немає цієї кількості, які готові нам надати, але в принципі, чи є в нас шанси отримати таку велику кількість? Ну, в мире есть сотни этих комплексов, потому если ставить задачу и подключать необходимые механизмы, то их, в принципе, можно получить. Десятки комплексов есть в странах Ближнего Востока, по некоторым позициям даже сотни. То есть, в принципе, это возможно их получить, но, как, так сказать, надо включать слишком мощные механизмы. А некоторые страны специально придерживают эти комплексы, чтобы нам не передать. Вот израильтяне, допустим, из-за большой любви, скорее всего, к Путину и большой нелюбви к Украине, израильтяне, это имеется в виду не народ Израиля, народ Израиля нам помогает, а правительство Израиля 8 комплексов сняло с боевого дежурства, 4 уже соскладировало, могли бы поделиться этими патриотами, которые на данный момент им не нужны, там достаточно тех, ЗРК новых уже, которые они поставили, это Стрела-3, Хедс-3, Роу-3, как угодно это по-разному называется, но это э, сейчас неплохие комплексы, которые на голову выше тех же Патриотов, и им эти Патриоты никогда уже не надо будут, могли бы нам передать, но они этого не делают. По разным причинам, еще раз говорю, от большой любви к Путину и от большой нелюбви к Украине. И вот таких стран, таких вот моментов, таких количеств, там 8, там 80, там 10, хватает. То есть, ну опять же, это надо работать, работать, ну это быстро не делается, конечно. Тут сразу это не получится. На это могли повлиять, допустим, наши партнеры, в основном американские, то есть так как это патриот, все-таки американское, в основном американское оружие но Белый дом не спешит, по крайней мере пока у руля находится Байден, пока это Байденовская, Обамовская, Обамовская администрация в виде того же Бернса, Салливана. но у них есть определенные договоренности с россиянами и мы в достаточном количестве комплексов просто не получим как раз из-за американцев. Нам они до сих пор ни одного комплекса не передали, а вот обещают один как-то, но опять обещанного три года ждут, ждут, но вот уже третий год идет, я думаю, на третий год мы один комплекс от Америки получим, и то, скорее всего, он будет польский, испанский или греческий, в зависимости от того, где они его снимут, то как, как, нам передадут. 25 комплексов, ну, это будет достаточно для перекрытия, допустим, периметра, двух с половиной тысяч километров, Вот еще, да, 25 комплексов, если с перехлестом, там, допустим, боевой радиус 100 километров, перехлестом на уничтожение, допустим, уничтожение одного из трех рядом стоящих патриотов, то да, можно перемет закрыть 25 комплексами. А реально для того, чтобы Украину закрыть, основные объекты еще и на фронт хватило, надо около полусотни таких комплексов, около полусотни. Вот это та цифра, которую надо ставить для выполнения, по крайней мере, пошел других пока комплексов в таком количестве в мире просто не существует. Поэтому нам надо в этом смысле, конечно, ориентироваться на, и именно на патриоты, но плюс надо запускать свое производство расходников. Комплекс с комплексом, вопросов нет. Расходники проблемы, ракеты проблемы. Вот Испания запустила э, производство ракет ПАК-3. Хорошо, что нам чуть-чуть достанет. Так нам надо производить. Если у себя не можем, значит, на сопредельных территориях договариваться с нашими партнерами, запускать производство расходников ракет І пак 1, і ПАК, верні, пак 2, і пак 3 проти аероцелії, проти балістичних целі. Ну, це насправді хороша теза про, про виробництво. Але розуміємо, що для цього треба аж занадто багато часу. Ну, принаймні, поки що, якщо вже починати з нуля. На завершенні нашої розмови є от, цікава теза, прозвучала в інтерв'ю Голосу Америки від речника Пентагону Пета Райдера. Він каже, що Сполучені Штати все ще побоюються поширення війни за межі України, тому і не скасовують заборону на удари далекобійними ракетами по цілях на території Російської Федерації. Чи є у нас шанси все ж таки отримати цей дозвіл? Забігаючи одразу наперед, всі ж прекрасно розуміють. Я думаю, в Штатах напевно також про те, що Росії не потрібні якісь конкретні дії для того, щоб визнати, чи Сполучені Штати чи НАТО винними в цій війні. Вони і так це відкрито говорять. А дозволу бити далекобійним озброєнням по території Росії нема хоча це нам би максимально полегшило процес ведення війни, а росіянам би навпаки ускладнило. Страна, у которой самое большое количество ядерного оружия, самая большая армия в мире и у которой под прицелом чуть ли не десятикратным все военные объекты в России, имею в виду Соединенные Штаты, ну, уж точно не боится каких-то проблем, которые могут создать Россия, российская армия. Это, скорее всего, мы не получаем разрешения, потому что есть определенные договоренности между. Байденовская администрация и Московская администрация. И эти договоренности пока не рухнут, рухнут они в принципе могут, только слишком много должно погибнуть украинцев и гражданских, и мирных, когда уже просто задавят эту Байденовскую администрацию американское негодование внутри страны, тогда она пойдет на разрешение работать по территории России дальними средствами поражения. А вот э, Слишком дорого нам стоят э, эти договоренности между Байденом и Путиным. Э, я думаю, после того, как Байденовская администрация починит в бозе в качестве э, управляющей в Белом доме, тогда как-то по-другому другая, любая другая, любая другая администрация, которая не будет отношений с Путиным каких-то договоренностей, она примет решение тут же только не разрешать нам э, выполнять какие-то действия, а не запрещать нам принимать решения самим по выполнению таких действий. Как раз это все согласно конвенции по передаче вооружений. То есть, когда нам передают вооружение, мы отвечаем за э, работу этим вооружением, а не та страна, которая это вооружение производит. Э, и, и вот такой э, подход, вот такой механизм, кстати, о нем вот недавно говорил и премьер-министр, новый премьер Великобритании. Это мировая практика, и надо надеяться именно на такое принятие решений. Не разрешение работать по российской территории, а не запрещение работать тем оружием, которое нам передается. Безумовно, пане Романе, я вам дякую за розмову. Дякую, що змогли долучитися до цієї розмови. Я ж нагадаю, що на зв'язку зі мною був Роман Світан, це військовий експерт, льотчик, інструктор і полковник запасу, з яким ми говорили про актуальну ситуацію на фронтах.